Ця Угорська в жовтневому районі виникла не завдяки, а всупереч бажанню ветерана Великої Вітчизняної війни, колишнього секретаря парткому рудника імені Фрунзе Олександра Марковича Колосова. Рішення виконкому про початок будівництва 40 будинків для колишніх фронтовиків та передовиків виробництва так і залишилося без підпису Парторга, оскільки турбуватися про особисте благополуччя Олександр Колосов не звик. Випробування та дарунки життєвої долі він навчився сприймати спокійно та виважено, мовляв, життя саме розставить усе по місцях. І саме з таким переконанням, у далекому 1941 році юний Олександр, тоді ще практикант, народнику гвардія, сприйняв направлення жовтневого райвійськомату на навчання до одеського піхотного училища. Завтра в у вас курсанту. готовьтесь и на выходной день пойдем на море. Там был пляж Одесского, кусок пляжа Одесского и на училище, где отдыхали курсанты. Ну значит, пригласили в столовую утром. Значит, одели форму номера. Праздничную, выходную форму, тоже более такой солдатский, а тоже выходную форму. И сказали, вот позавтракаем и пойдем организованно на море. И вот мы сидим, завтракаем, и вдруг летит, а столовая была вынесена, не столовая рядом, и вынесена на добор там рядом. Столы были. Летняя форма второй. Ну и вот мы сидим завтракаем, вдруг летит самолет. Гул самолета. Ну, обычно же летают эти самолеты туда-сюда. И вдруг я смотрю на самолете свастика Черный крест. На самолете. Я тогда, а мы в четырех сидим за столом. Я говорю, смотри, ребят, что ж такое? Красный крест, это медицинский, правильно, мы уже знаем, разбираем обозначение. А вдруг с черным крестом летит самолет? Ну, он же так быстро прошел, видно, разведчик немецкий, за, зафотографировал нас и пошел. Тихо что-то Обстановка, понимаете, какая-то, ну, необычная. Но военные, офицеры уже знали, что война наша, нашем. А нас никто не, не информировал. И потом позавтракали, и вдруг поступает команда. Значит, всем собраться на площади, будут выступать. Молотов. Ну, все все поняли, что случилось. Нас направили на границу с Румынией. Бои были там сильнейшие, на реке Пруд, такой мост, совершал связь было Румынии с Советским Союзом через этот мост. И они этот мост, была команда захватить этот мост, для, чтобы не мешали переправку войска сюда, на нашу территорию. Несколько дней мы отбивали этот мост, не давали им проход. И потом они, немцы, видят, что мы стоим на страже, не сдаемся. Значит, ну вот что, Одесская комиссара, Одесская комиссара училище, мы вас всех перевьем. Только мы вас всех знаем, что вы с Одесского военного училища, и нас назвали комиссарами. Ну, потом подошли другие военные части, нас отозвали опять в училище. Немец уже поступил, поступал сюда, на Одессу. Мы участвовали в нескольких населенных пунктах, в боях, как уже курсантами. Потом в одном селе, Михайловка, помнили, был на взбой, ну и приказано было отступить. Мы держали там бой. Потом через определенное время немцы подошли с танкетками, мотоциклисты, и наша команда поступила отойти. До такого села. Ну, ми там несколько так зразу відбили, коли їх. Немного було два или три мотоцикли з колясками, з автоматчиками і пулеметчиками. Ми отошли без події. Згодом із загону курсантів залишилося семеро юнаків. Були численні втрати, а ті, кому пощастило вижити, У те первые месяцы Великой Вітчизняної Войны отступали далі. Ребята, значит, все войска, которые сейчас вот в таком положении, направляются на Днепр. На Днепр команда вся переправится пере... пере... через Днепр. Добирались до Днепра Долго, около недели мы, Шли до Днепра дошли, ну, хлопцы до Днепра дошли. Знаем, что надо переправиться, а как переправиться? Как переправиться через Днепр? Подошли к Днепру и все задумались, вот тут нам будет конец, переправимся? Не переправимся, так? А немец уже обстреливает Днепр, ночью пускает зажарительная ракета, и они обсвещают самого Днепра уже ход Днепра, реку самого, а там же переправляются все. И как только ракета, лодка увидели, они засекли, так и обстрел, обстрел, обстрел. Ну, мы у паники. Потом сержант говорит, вот что, хлопцы, сидите здесь, а я пойду, посмотрю, может, там где-то что-то, какой-то переправа найду. Ну, мы сидим, ждем его. И вдруг он приходит, и за ним идет лодка, ну, по берегу. Этот, а там с той стороны уже крестьяне, кто чем мог, переправляли наших солдат на ту сторону Днепра. Он под, подъехал к нам, этот лодочник, пожилой дедок. Хлопцы говорит, я вас могу переправить, но ну, у вас же семь человек, целое отделение, у меня лодка на 3-4 человека, я не могу у вас забрать. Ну, мы тут чуть не плачем, что, дед, что хочешь, то и делай, как хочешь. Она говорит, ну ладно, попробую я вас разместить на этой лодке, но только вы будете помогать мне, грифси. Переправляемся через Днепр, он обстреляет, мы уже возле берега, на той стороне Днепра вдруг ракета освещает нашу, нашу лодку осветила. И мы уже знаем, что сейчас будет обстрел нас в лодке. Командир паромщик, дедок. Прыгайте, тут уже не, не утонете. Метров 30-10 осталось до берега. Там уже такой. Обрыв дым был. І ми попрыгали з, цієї лодки, з цієї лодки. а в мене було ще пулемет пулемідь. А он тяжелий. Невідомо, як надалі склалася б доля Олександра Колосова, якби знову йому не пощастило. Залишившись без командирів, загін курсантів потрапив у розташування кавалерійського ескадрону. Оставили нас при ескадроні. кавалерийском эскадроне. Так характерно. Говорит, а ну, хлопцы, как вы владеете лошадьми? Кто как может на лошадях ехать, ездить? Ну, я же был в селе, знаю, там, в колхозе. Значит, и мне, на лошадь меня тех Прошли, никто не, ну, ну, ну э, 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 хлопцы, ни, лошади никогда не видали, а ему привозят кавалерийскую лошадь с седлом, и, давай садись, как, так <соценно> падается, то. пошла вот до меня, думаю, а ладно, где не было, я помню, как в колхозе на лошади ездил, <соценно> по заданию бригадира, сводки возил в сельский совет от колхоза срочно. он сразу меня определил, о, так ты можешь ездить на лошади и все, да? все, мы тебя оставляем тут, в себе, к нам, А этим хлопцам будем распределять по другим, там, механически пока, временно или какие-нибудь там подсобные другие. И так я стал кавалеристом. А кавалеристы ведут бой. Же мы участвуем уже в этом бою. дают определенное задание, разведка и прочее, и прочее. Я попал к разведчикам. Ну, они сразу сочувственно отнестись ко мне, что я только оттуда, только. Ну, помогали всяко освоить эти кавалерийские дела. И участвовали уже в боях несколько там, Шепетовка и другие же населенные пункты. И вдруг команда немедленно кавалеристам направить под Москву. А корпус кавалеристский, это, он э, старый, там, вояки все, ну как-то утелел, организованный, полки и все такое, все утелело, организованный был. А мы, солдаты, никто ничего не знали, куда что, знали, что нас отвели от линии фронта на несколько на двое суток, чтобы мы подготовились для отправки под Москву. Подготовились мы. И подходят здесь Эти эшелоны нас загружают в эшелонах. И команда в течение ночи, чтобы были под Москвой. Вы понимаете, эшелоны, ну, это же военные эшелоны, Закрытые вагоны, все. Не такие пазажистские, а все. Лошадей в вагоны, сами вагоны. Все закрытое, как вроде теплуши. Всех погрузили в вагоны, несколько шалонов, корпус погрузили. И под Москву. За ночь, на вторые сутки, мы были под Москвой. Так, нас так везли на каждый эшелон было по два паровоза, и нас везли так вот, вся земля вот так тряслась над этими вагонами. Под Москвой наш, наш уже там ожидали, а нам дали, все обмундирование зимнее, и все, все, все. И 3 ноября наши несколько человек вже участвовали в параді наших військ під Москвою. Був все-таки парад. Но не Німців, а ми вже участвовали під Москвою. Декілька человек наших было. Про символічність військового параду 7 листопада 1941 року написано чимало. Історичні кадри увійшли в документальний фільм Леоніда Варламова та Елі Копаліна розгром німецьких військ під Москвою. Стричка у 1942 му получила Оскар, а главные герои этих страшных событий – незабутні враження на всю жизнь. 20 декабря при освобождении Михайловки, нас мы ми пошли в атаку, снег был, и меня тут ранило, ранило меня ногу. Вот тут мы бежали освобождать село, а оказалось так. Немец занял, э, это немец сидел в селе, и его не заметили, он пулеметом нас встретил, пулеметчик. И нас их много там положил в снег. Наши подоспели, вызвали, ну, наших вытащили по госп... э, в санчаст, я попал в санчаст в Тулу сразу, возле Тула, в госпиталь. А потом в Туле привезли меня и других товарищей, раненые ногу, руки там много. В Туле, а в Туле, так сказали, хлопцы нет, вы не наши больные, вы тяжело раненые, больные. Давайте в Москву. А то в пороки в Москву. И на нас отправили в Москву. Но когда отправляли нас в Москву, немец по дороге от Москвы до Тула нас на, на, вокзал бомбил наши это санитарные машины. И нас еще потрясло на этих санитарных машинах. Я попал в больницу Пирогова. Приходит врач, проверяет меня. Доктор ногу шупает. А у меня, когда И вот это еще немец бомбил, когда мы направлялись на шалон, стула для Москвы, И нас потрясло там в машинах. И у меня еще добавилось тут вроде лопнула еще кость. Приходит профессор, проверяет, я попал в палату, проверяет. Колет, как чувствуешь? Я говорю, не чувствую. Как чувствуешь Не чувствую. А мне было в то время, ну, шел 19-й год, 18 лет, ну, пацаны, чтобы 22-го года рождения. 19 горшвы. Ну, я себе так думаю, ну что, ранен, ранен, подлечусь, пошел дальше, привозит заключение этого профессора, своим врачам, которые за ним, готовьте его на операцию. Да, на, на час ночи или там до 19 чтобы сделать его операцию. Я услышал только, что операцию, а что дальше было, оказывается, в меня уже пошло заражение крови, ну, уже пошла гангрена, поназив. Добавили вот эту еще перетряску, когда направляли, и я уже не чувствовал ногу. Ну, понимаете мое положение, то пацан такой. Я говорю, нет, все. Никакой операции я не делать не буду. Все, подходит время, этот врач, который у меня был, говорит, все с ним, с этим пацаном, давайте его уже. Последний он у нас на операцию. Значит, будет жив после операции, сделаем ему операцию, а не будет жив, так и он и так умрет. Это уже без памяти меня. Брали на операцию, операцию сделали. Я одно только помню, что после операции на, на утро часов в семь я лежу на койке и, и что-то чувствую, лег, что-то я. Легко что-то у меня вроде хорошо уже, сознание не так боль, а потом а, это же, же операцию, сколько эту, просто снимала снимал эту, а что-то на нету, я как хватил, там да, даже, даже позже рассказывается, я, я как хватил и с этой с, с ногой. С культяшкой с кровати схватываюсь и хочу бежать по коридору. И они на меня задавили, там придавили, все собрались няни, все такие задавили на кровати, приложили кол, дали, все, все лежу вот так, потерял я ногу. Складно уявити, какие эмоции пережил юнак. Ставши інвалідом у 19 років, багато людей йому допомагало у військових шпиталях Москви, Казані та З високою температурою він потрапив до Новосибірська і там мало не помер. Але начальник евакуйованого туди харківського госпіталю влив в майже непритомного хлопця півсклянки спирту, і він вижив. А потім серед таких же, як і сам, колишніх вояків, захисників вітчизни. Александр Колосов, обирав свій шлях, поки о омріяному мирному жизни. У Киева такая комсомола Пишет то ну, направление. Раз, ты кайвыряжанин, шахтер. Давай, восстанавливай шахты. Так я уже, ну куда, что? Ничего, там найдут тебе место. А в них такое было задача направлять украинцев на восстановление уже освобожденных районах. Так как комсомол Украины направил меня сюда в 1944 году, в Кривой Рогу, так я в 1944 году на Украине. А рудник имени Кагановича, это сухая балка, бывший рудник, надо был туда работником самого И меня сюда сразу и вот я начал с секретарем комсомола и восстанавливали. Но настолько все было разрушено, вы понимаете, шахты, все восстанавливали каждый день. Это была победа, если какой-то цех или что-то восстанавливали. Ну и потом в 1946 году меня на курсы партийных работников направляют сюда уже Днепропетровск, в Это же э, на партработников готовили меня. Ознакомился с работой, потом с я отбиваюсь, куда, ну на процессе, вышел хлопцы. А там нет, нет, не мне орать, он мерещил, без ног летал самолет, а ты, 6, 9, 6, ты будешь у нас это. И давай мне воспитывать. Тебе доверяют партийная организация. Партийная организация уже была около 140 человек. А вот так избирали меня секретарем партийной организации. Вот я два года работал секретарем партийной организации. Вы понимаете, я уже чувствую, что есть новое кадры уже молодые, здоровые. Ну, чего я на процессе должен быть? Она даже была и шахты посещать. Понимаете? Мне, мне уже сделали упрек наши один за в шахты. И выступил и правильно. Он так, ну, не сказал прямо, а так, что вот руководство партийное организация неплохое, не хорошо, вроде неплохо, а редко посещает шахты. А я раз в месяц только мог быть у шахте. А у нас было сюда аж четыре шахты. И надо ж было у каждой шахты побывать. Ну, я на протезе. Думаю, зачем это мне нужно все? отчетно выборное собрание, реком партии, мы тебя оставляем дальше. Я говорю, нет, хлопцы, так дело не пойдет. Я понимаю, что, ну, а вы же меня тоже понимаете, что нужен здоровый инженер, который мог бы походить и спуститься в шахту, и на забои побывать, во всех рабочих местах, на всех участках. Но Выпросился я, освободили меня. Пошел я на, на старую работу, мне предлагают уже трест наш... Ну, я там, уже на учете был. Звонить... Ага, Черная же я уже был у нас в Дипре. Министерство черной металлурги. Звонить... При, мы тебе, начальник отдела там, звонит, давай приезжай к нам, мы тебе забираем перевод к нам у Министерства черного металлургии. Я прихожу, Яковенко у нас был секретарь портальной зала, райкома, Константин Федорович, отпускай меня в Днепро, приглашаю работу в Днепро в плановый отдел там каким-то начальником. Я говорю, не, я, куда ты? Ты наш депутат, а я время то был из депутата райсовета. В общем, работал, как говорят, на всю катушку. Не отпустили меня, ну, я же смирился. Желтневый исполком начал привлекать к работе, там, Свящання, засідання, папросити рейком партії. Я членом було, було, членом райкома, бюро райкома партії. Ну, вот так я остался, і стався. І от до робота, до пенсії народники Фрунзе. На сухій бальці і дотепер пам'ятають колишнього парторга Олександра Марковича. Згадують його добрим словом. Дякуючи, був вимогливим та принциповим, допомагав тим, кого необхідно було підтримати, піклувався про гірників та мешканців району. Одне слово, був справжнім лідером, який прикладом власного життя довів, не існує обмежених можливостей. Кожна людина власноруч будує своє щастя, свою долю.